всех тех, кто остался верен своему государству, кто остался верен той стране, в которой он жил. Они выдавливают из Крыма, делают все возможное для того, чтобы создать непоносимые условия для оставшихся там. Делают все, делают все для того, чтобы усложнить существование крымских татар. Женщина всегда имела очень огромное значение в жизни любой страны, региона, народа, общества. Не исключением стали и крымские татары. В историю вписано имя Джаники Хану, достойной дочери своего соправителя Тохтама Шихана. С подвижницей нашего просветителя, всемирно известного издателя, писателя, редактора Исмаила Гаспринского была его дочь Шифика Хану, которая вместе с ним упускала «Дирджаман» и первую газету в тюркском мире для женщин «Алими Нисван». Во время урон-праведности татарского народа, который прошел в 1917 году, женщины вошли в состав правительства, которое было тогда избрано. избрано это было четыре женщины. Во время страшной депортации 1944 -го года основной груз, Лег на, на плечи наших женщин. Это они спасали детей, стариков. Они выживали сами, потому что мужчины в это время были на войне и воевали за то государство, которое их предало. Активную роль приняли женщины во время а, возвращения, борьбы Крымского татарского народа за возвращение на родину и а, в историю национального движения. Муратов. Не менее активными были наши крымские татарки, когда мы вернулись на родину и уже а, обустраивались, в Крыму, обустраивались в Крыму и а, делали все возможное для того, чтобы а, наладить бы существование а, наших крымских татар, для того, чтобы заниматься вопросами образования. Для религиозного воспитания. И вот сейчас, когда случилась оккупация, на плечи крымско-татарских женщин лег не менее тяжкий груз. Вы знаете, что аресты, пропажи, хищения, давление, все это реальность сегодняшнего Крыма. И сейчас крымские татарки которые э, находятся в Крыму, которые имеют возможность приезжать сюда на материковую Украину, матери тех э, детей, которые остались без отцов, находящихся в местах лишения свободы, на них огромная-огромная ответственность. 67 детей без отцов, и эти э, семьи остались без своих кормильцев, потому что многие из них похищены, арестованы, на многих из них. Э, Наложен отпечаток и обвинения а, как террористов. Несколько семей осталось без отцов, потому что их просто украли или убили. И в первую очередь а, мы говорим о решателе обетове, который был а, первой жертвой оккупационного режима, который вышел на мончаливый митинг протеста уже 3, 3 марта 2014 года. Сейчас та деятельность, которая проходит здесь на материке, она имеет огромное значение для русских, которые в оккупации. Как, как бы ни было сложно осуществлять связь, как бы э, не казалось нам, что, может быть, эти э, ниточки, соединяющие нас с Крымом, ослабли или первыми, поверьте, это не так. Это обман. Это, э, на самом деле, все, что происходит здесь, вся эта помощь, реакция, а руки э, поддержки, которые протянуты отсюда, они с благодарностью воспринимаются в татарами. И вот в этой работе огромное значение э, имеет деятельность женских организаций. Я э, хочу поблагодарить здесь ее нету, а не фигурсии, вот за ту акцию, которая организована, она уже в течение нескольких месяцев идет на материковой Украине, рука помощи, задача, которая заключается в сборе средств семьям и детям, оставшихся без а, своих кормильцев. Хочу поблагодарить уважаемого Саид Берега Ибрагимова за ту а, активную поддержку, которую он оказывает и меньшинству крымско татарского народа, и нашим активистам, и людям, которые сделают здесь все возможное для того, чтобы связь с Крымом и помощь в Крым не прервалась. Я надеюсь, что эта помощь и внимание а, найдут свое продолжение на государственном уровне, потому что это не должно быть задачей Я очень рада, что я вас, сегодня вижу, я еще раз говорю о том, что с дрожью в голос, потому что, к сожалению, мы не имеем возможности вернуться в Крым, мы все в Крыму уголовники, мы вот в Крыму объявлены экстремистами только за то, что мы говорили, что Крым — это Украина. Но я верю, что наступит день, когда мы все доберемся в Павчисаре, и вы увидите, насколько прекрасен наш полуостров. И когда у меня спрашивают, а у меня спрашивают очень часто, что вы хотите? тем, кто сейчас с вами рядом здесь, и тем, кто остался в Крыму. Я говорю, я хочу пожелать силы. Силы духа, силы веры, силы терпения. И силы надежды, и осознания того, что все, что мы делаем, оно не впустую. И наступит день, когда все вот эти трудности, временные трудности, завершатся. И самое главное, мы вернемся на родину. А вы приедете к нам в гости. Слава